В процессе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска города Киева непосредственно после совершения преступления, предусмотренной статьей 185, частью 3 Уголовного кодекса Украины, квартирная кража, были задержаны двое уроженцев города Киева, ранее неоднократно судимые за имущественные преступления. На место происшествия вызвана следственная оперативная группа Деснянского района. За указанное преступление предусмотрено наказание в виде до 6 лет лишения свободы. Встретил с, своего старого знакомого. Мы попили пиво, там, то всего. потом он меня попросил помочь ему перенести какие-то вещи, какие я не знаю. Все, мы зашли, в, ну, зашли к нему, якобы к нему в парадное. Он попросил меня подождать на первом этаже. Все, в течение там, 20 минут, спустился, дал мне кулек, и мы пошли, и вышли Потом он пошел якобы купить еще пиво Сказал мне, иди на остановку, я тебя догоню Я пошел вперед на остановку Где и был задержан противниками милиции Встретились с приятелем Пошли Зашли в 16-этажный дом Позвонили в квартиру Никого не было дома Открыли квартиру, зашли открыли? Отверткой кто, кто? Я открывал зашли в, зашли в квартиру с приятелем, да Украли ноутбук, еще там какие-то вещи, то есть, ну, незначительные. Вышли и ушли. Были задержаны на улице сотрудниками милиции.